Совершая прогулку по старому городу, вы можете дойти до парка Кара-Алиолу. От ворот Адриана к нему ведет оживленная улица со множеством сувенирных магазинов, кафе и ресторанов. Здесь вас ждет красивейший вид на Средиземное море, несколько оборудованных смотровых площадок, тенистые зеленые аллеи, украшенные скульптурами современного искусства, и большая детская площадка для игр. Совсем рядом с парком находится историческая башня Хадырлык, построенная римлянами во II веке. Ищите недвижимость в Анталии и не только? Тогда ждем вас на сайте pimlag.com.